Всем привет! Вот решил записать видео на игру Survival Apocalypse Now. Я тут немного уже побегал, нашел много лута. Видео будет как бы вступающим, не знаю, попробуем выжить. Давайте попробуем найти, развести костер. Найти бинты, вылечиться, потом попить, поесть у нас есть. Кстати, это сардины. Ими как можно и питаться, также утолять жажду. Интересно, как это сделано. То, что рыбой можно утолить жажду. Что? Обойма. Обойма. 8 патронов. Обойму можно разрядить. Посмотреть много патронов. Вот. Эти патроны подходят для чего они у нас подойдут? Для магнума. Нет, не магнума. Для нагана они подойдут. Так, ну ладно, пока в обойму их запихаем назад. Так, это я выкинул. Игра довольно интересная. Играл, кстати, в эту игру ВКонтакте. Так, видим, поэтому я знаю. Оба, волк. На, блядь, на. Спать, блядь. Спать, сказал. Вот, все. С волков выпадает мясо. Я не знаю, мясо хавать сырым не советую. Можно заболеть. Кстати, не знаю даже насчет Дейзи. Вот в Дейзи, допустим, можно заболеть, если съесть сырое мясо. Наверное, здесь тоже так. Так, ну не будем экспериментировать. Давайте зайдем в церковь, посмотрим. Сейчас нам надо что? Топор у нас есть. Есть топор. Нам надо зажигалка. И нам надо бензин. Газолин. На сервере я один. Так что бояться ничего. Нечего. Краска. Теперь вот такой вот модный чувак. Это один. Свой типон. Так. Ничего. Ничего. Магазин. Сейчас посмотрим, что это за магазин. Так, мы нашли магазин на Глок. 14 патронов. Разрядим, посмотрим, что за патроны. Так. Магазинчик. Нет, наверное, магазин выкинем, потому что я поиграю. Я еще ни разу не встречал Глок. Так что пустой магазин мы выкидываем. Патроны можно соединить. 21 патрон. Это АМ-119. Не помню, как называется. Что он здесь? Извиняюсь за качество видео. Если наберется 50 подписчиков, вы будете ставить лайки, тогда исправимся. Будет и видео получше, будет и звук получше. То есть это у меня пробное видео. Ну, посмотрим. Если вам будет дальше интересно, как я буду выживать в этом суровом мире, так сказать. Тогда будем исправляться. Так, пошел дождь. Наступила ночь. Дождь мы, наверное, пожалуй, переждем здесь.
Потому что выходить на улицу у нас будет падать быстро температура. Я тут ранен немного, мне бы желательно дымкнуться. Или какой-нибудь, не знаю, анаболики. Колокол такой. Не звенит. Ящики пустые. Не, ну дождь мы, наверное, подождем. Не хочу его входить. Давайте возьмем, пожалуй, каску. Вдруг она работает. Может быть, отрикошетит от меня пуля. Хотя один человек на сервере. То есть я. Бояться мне нечего. Так что я иду с Типон. Типон, по-моему, посимпатичнее смотрится. Чувак такой, дровосек. Что там дождь когда кончится? Смотрите, тут крыша протекает. Или это баг, или дырявая крыша, не знаю. Дождь, в принципе, идет немного, недолго. Должен все закончиться. В принципе, смысл мне тут прятаться, если тут все протекает. Побежали дальше. Так. Я пришел. Не помню, где я пришел. Давайте зайдем в эти домики. Все ящики открываются. Закрывать их не буду, потому что смысла нет никакого прятаться. Нет ничего. Так, ну тут мы, наверное, можем найти только капчик. О, сардинки. Сардинки. Ну, сок яблочный. Почему я это знаю? Еще раз повторяюсь, потому что я играл долгое время ВКонтакте в серверах. То есть я знаю, как выглядит весь лут. Вообще, я все знаю, как все комбинировать, как что делать. Если вас что-то интересует, если вы не знаете, как, допустим, там, разжечь костер, не знаете, как, не знаете вообще, как выжить, пишите в комментариях, ставьте лайки. Самое главное, подписывайтесь на канал, если вам будет интересно, что я буду делать дальше. Так, этот дом вроде не открывается. Побежали дальше. Посмотрим. Можно немножко поесть. Поели, попили. Пока живем. До этого я 2 раза умирал. Умирал от того, что я не мог найти либо зажигалку, либо топор, либо бензин. Умирал от температуры. Карта, кстати, довольно-таки огроменная.
Тут есть переходы с сервера на сервер. Тут же где-то есть военная база. Я до нее еще не доходил. Если дойду, обязательно напишу по вашему желанию. Там есть машина, по-моему, копейка. И на том же сервере, где военная база, там недалеко, ну, есть какие-то построения, там есть машины ЗИЛ. Так. Вот тут сейчас будет переход на другую локацию. Я не помню, что за локация. Мы перейдем, посмотрим. Так, перебежали. Смотрим, что у нас здесь. Нагорный. 350 метров. Так, суть не в том. Сегодня я записываю видео, как нам разжечь костер. Нам надо зажигалка. Скотч выкинем пока. Нам нужна зажигалка и бензин. Вот, заправка. Я так понимаю, тут должна быть зажигалка. Так, кофтейка. Пуховичок. Смотрите. Сейчас один на пуховичок у меня давается 4 слова, потому что он с карманом. Вот. Есть еще рюкзаки, они тоже разные бывают слоты. Есть рюкзак самый большой, если я его найду, то у меня полностью все слоты будут заполнены. Не заполнены, то есть откуда? Так, бензинчик. Отлично. Бензинчик. Теперь нам нужна только зажигалочка. Кончик. Кончик мы скушаем сразу, да? Немножко надо попить. Отлично. Пока живем. Еще сардины. Сардины вот вообще советую брать всем, потому что сардины удаляют как голод, так и жажду. Снеки, от них постоянно пить хочется. Ну, если у вас нет выхода, нечего поесть, то берите, конечно, снеки себе. Ну, если попадаются. Так, тут что? Патроны. Видел как-то видео, что-то говорит, патрон для калаша. Я вам скажу, это патрон не для калаша. Это патроны для Мосина. Также они подходят для СВД. Но чтобы ими пользоваться в СВД, надо их зарядить в магазин. Надо еще магазин найти. Выкинем. Нам они не нужны. Батарейка. Батарейка мне тоже не нужна. Побежали дальше. Нам надо выжить. Нам нужна зажигалка. Ну, можно, кстати, по пути дров нарубить. Чтобы срубить дерево, обязательно нужен топор. Так, не рубится. Стоп. Есть. Собирать ничего не надо, у вас сразу появляется в инвентаре. Так, дрова надо пропитать бензином, газолином. Нажимаем 2 раза на газолин и дрова. Все. Видите, поменялся цвет. Теперь нам нужен только огонь. Зажигалочка. Так, я, по-моему, отсюда побежал, да? В карте еще не разобрался. Ну, ВКонтакте играл, там я карту знаю очень хорошо. Вот здесь я еще не разобрался. Находил, кстати, до этого карту. Карта так, извиняюсь за выражение, уебищно сделана. Ничего не понятно там. Вот.
У нас сейчас будет переход на другой сервак. Не знаю, что там. Монголия, нет. А, нет, мы отсюда побежали. Что за какие-то? Чувак у меня устал. Слышно, как говорится, да? Игра такая затягивает. Стоит в нее зайти, что-то сделать, что-то найти. И вот вам постоянно надо либо попить, либо поесть, либо погреться. То есть нет такого, что бессмысленно бегаешь, кого-то ищешь, ну как ВКонтакте, кого-то найти, убить, чтобы забрать у него весь лут. А тут помимо того, чтобы... Ну да, естественно, есть, встречаются нормальные игроки, с которыми можно поговорить, пообщаться, вместе поиграть. Но все равно надо опасаться. Есть люди, которые френдли, то есть мирные. Он с тобой бегает, но ты только залутался, он тебя убивает потом сзади. Кишка. Много таких. В основном школьники и в основном русские. Ни одного американца не видел, который вот так вот поступает. Вот русские школоёбы, извиняюсь, это пиздец. Так, мы здесь вроде были. Так. Насколько мне память не отшибает, по-моему, если я пойду туда, там будет церковь. Туда я не помню. Так, ну ладно, давайте лутанем дома, но срочно нужно зажигалку. Зажигалочка моя, где же ты, родная? Я один на сервере, можно никого не писаться. О, пивасик. Пивасик. Рация. Я вот, кстати, рация, что ВКонтакте я таки не понял, нахрена она нужна, что здесь она нахрена нужна. Голосовой чат и так работает. О, карта. Карту возьмем. Потонула. Ну вот, как выглядит карта. Ни хрена не могу в ней разобраться. Хотя бы сделали, где ты находишься. А тут нихуя такого нет. Вот этот крест непостоянный. Ну ладно, пусть валяется пока. Посмотрим. Если что, я его еще выкину, хотя уже возможность. Ничего. Пошли в другой дом. Сейчас дождь пойдет. Так, это мусор. Можно не агриться даже. Ящик. Кстати, вот говорят, в этих ящиках ничего нету. Иногда тут попадается оружие. Я вам говорю. Недавно играл. Сайга встречалась на этом ящике. О, зажигалочка, она упортанула. Так, что нам? Шоколадка. Шоколадку мы съедим, берем зажигалку. Зажигалка 36%. Отлично. Ну, пошел дождь, мы в доме, все ништяк. Разжигаем костер. Нажимаем на зажигалку, то есть дрова у нас уже пропитанные бензином.
мы уже пропитались. Зажигаем костер. 2 раза на зажигалку, 1 раз на район. Все хорошо. Сейчас у нас подниматься температура. Ну вот. Миссия выполнена, так сказать. Как согреться мы нашли. Если вам интересно, как выживать дальше, что вас интересует, подписывайтесь на мой канал, на мой нубский канал, так сказать. Ставьте лайки и пишите комментарии, что вам надо дальше показать. Ну все, то есть я знаю все, что здесь комбинируется, я знаю, как здесь строится дома, все знаю, что делать. Все, спасибо, всем пока, спасибо за просмотр.